нами Раптор Форест и... Раптор Форест это я. И Блюкет. Нет, Раптор Форест это я! Это я, Раптор Форест! Ладно, я Блюкет с нами сегодня. Раптор Форест. Короче, мы решили запустить новые рубрики на наши каналы. Рубрику на наши каналы. Называется она «Костерные истории». Да. Вообще, сколько мы планируем частей костерных историй? Не знаю, если они постараются и наберут достаточно много лайков. В конце ролика вы узнаете, сколько мы хотим. Вот тогда уже посмотрим. Если под следующим наберут столько же, сколько нам хочется, тогда еще одну будем выпускать. Тогда будем продолжать костерные истории. Да. В общем, если вам рубрика зашла, то обязательно поделитесь этим видео с друзьями, поставьте лайк. На него лайкусик и подписывайтесь на Раптора Фореста и... На тебя! Я Блюкет. Когда ты уже запомнишь? У тебя... ну окей. Окей. Ладно, наливайте там себе чаечки, печеньки, еще что-нибудь вкусненькое. Естественно. И Форест Раптор. Это мой друг. Ссылку на его канал я оставляю в описании, а ты? Также ссылку под канал моего верного товарища Блюкета я оставляю тоже под этим видео. Короче, смотрите, мы сейчас записываем совместный ролик. Это костерные истории. Знаете, почему костерные? Вот костер, вот Раптор Форест Раптор, а вот Блюкет. Все ясно? Все ясно. Вот все. Вот. И это видео будет у него на канале и будет у меня на канале. У него на канале будет ссылка на мой канал, а у меня на канале будет ссылка на его канал и на... Нет, давайте я оставлю ссылку на рекламу лучше, да. Ну ладно. Это костерные истории. Дорогие ребята. Часть первая. Костерные истории, часть первая. Запасайтесь всякими вкусняшками, сушками и чаечком. Ну а мы начинаем. Здесь, если что, должна быть заставка, то это вырежу, окей? Да, еще без Б. Чувак, надо будет это еще поработать над моей заставкой, если что. У меня типа нет. Без Б. А как ты своровал заставку и вставляешь ее? Короче, после съемок поговорим. Это вырежешь. Раз, два, три. Ну, с кого начнем, Раптор Форест? Ну, я считаю, надо начать с тебя, наверное, потому что ты сделал мне рекламу. Я расскажу историю, как реально нас с другом чуть жестко не убили. Мы катались возле заброшки и видим целое окно. Надо это исправить. Берем камень, пробиваем насквозь это окно, к нам выходит дед. Мой друг начинает убегать, а я, не видя и не понимая, что, в ступоре стою. Оборачиваюсь, а там идет дед и ругается на нас. Я не могу ехать, педали, все. Я был в растерянности, но все-таки я поехал. Ты поехал? Не буду. Но дорога была очень трудная, а дед просто тупо пешком шел за нами. Я не понимаю. Потом он скрылся. Мы пошли на такие белые камушки. Да, это что-то белого песка. Я потерял там тапок. Мой друг его нашел и говорит: сзади, кидая мой тапок куда-то там, убегая. Я иду, оборачиваюсь, а там идет этот дед примерно в метре от меня с плеткой.
чтобы, ну, коров там бить и всех остальных, лошадей, вот. Я Там бегом за тебя. тапком беру, снова в ступоре, не могу поехать, и случилось чудо. У меня, если что, был обычный велик, у меня эта цепь слетела. Я тогда уже узашнулся, но она где-то там как-то застряла, что я начал крутить педали, она сама поставилась, и я поехал оттуда. А он все шел за нами, шел. Пришлось нам скрыться во дворе у друга, там, где стояла большая собака. Мы тогда так перепугались, но этот дед ходил, мы, когда разъезжались домой, мы поехали отдельно. И в итоге за моим другом погнался этот дед, орал на него, догонял, прям бежал за ним, пытался его как-то достать, чтобы свалить, я не знаю. А на следующий день такое же повторилось только со мной. Он бежал, только уже с хворостинкой. Я оттуда от него рванул, подъехал на перекресток, пересек его так, чтобы меня не задел грузовик, но чтобы он ехал на этого дядьку. Но я тогда, не дядьку, деда. Я так тогда испугался, так продрифтил. Вообще. Потом я сразу в пекарню, чтобы его туда не пропустили. Типа там маска нужна, я всегда с маской. Ну вот. Теперь давай твоя история Raptor Forest. Сейчас, погоди. Чаечка. У тебя офигеть какая история, сейчас я расскажу свою. В общем, в обе наши истории, заброшки. В этой истории будет заброшка. Соседняя заброшка с той заброшкой, которую я рассказывал в истории про как нас чуть не убили. Ссылка будет также в описании, в принципе. Или на канале можете найти. В общем, это было намного позже этого, где-то уже конец августа. Мы собрались, именно я и Ратмир, и Андрей Кипиш, собрались и решили все же то, что... мы решили пойти на такие глиняные горы против заброшки, в 11 мая. Ты, Тимур, наверное, знаешь. Ты же понимаешь, что это? Да. Где еще школа, вроде говорят, строится, но там пристановился. Я тут возле этого и живу, так сказать. В общем, мы полезли туда. Мы, значит, стоим, кидаем камни и так далее. А там, стоял такой кирпичный дом. Недостроенный, уже разваливающийся кирпичный дом. И, в общем, мы стоим, значит, и что-то оттуда орёт нам. Это был не человеческий крик, и, орёт так, что я не могу понять, что это. Мы начинаем падать с гор. Офигеть! Серьезно падать с гор, потому что я споткнулся, а мы, когда шли туда, мы нашли противогаз еще. Это история с противогазом. Так вот, мы споткнулись, противогаз отлетел в кусты, и мы, еще искали, сколько подойти к Лике, противогаз. Мы, противогаз и решили, все, надо сваливать. Значит, свалили, идем на нашу 9-ю гимназию. Ты там учишься со мной. Наша школа. Да. В общем, мы, сидим на этих домиках. Так, чуваки, стойте. 9-й гимназии, мы в ней учимся. Ловите смайлик, дорогие друзья. В общем, вот как-то так вот. Мы, вот на гномиках мы разобрали этот противогаз. Чтобы ты понимал, он был рабочий. Я не знаю, противогаз. Мы его разобрали, мы нашли баллон, У меня где-то в памяти телефона сохранилось фото, где Андрей держит противогаз. Я потом вот обязательно... сейчас на экране оно появится. Все. Да. Вы это должны увидеть. Мы это потом вставим. Что, еще одни истории? Или уже слишком большое количество историй рассказали? А давай совместную историю мы оставим на следующую часть.
Вообще, если они соберут 15 лайков. ну, как-то не сильненько, что я тебе скажу. Окей, 15 лайков. Что тогда не с вами? Ну да, говорю, не слабенько. Ладно. Дорогие Ладно, друзья, давай. на этом костерные истории закончены. Ну ладно. Всем Но мы не прощаемся. До пока-пока. встречи.